Есть мнение, что после того, как вы камин установили и попробовали с ним поигрались, вы после этого уже им не пользуетесь. Я встречал такое мнение, и обычный камин часто выполняет мебельную функцию. Что касается именно Tule Kiwi, я вот постоянно на выставках общаюсь с людьми, и люди говорят, что постоянно пользуются. Кто-то готовит, кого-то дети заставляют, кто-то получает тепло, и ему это так нравится, что был случай, когда ко мне на выставке подошел мужчина и сообщил, что из-за нас он ругается с женой. Я спросил, почему? Он говорит, потому что летом не могу перестать топить. Такой вот интересный случай. То есть нами реально пользуются, очень много причин это делать, все остальное мифы.